Есть в военном приказе такие слова, на которые только в тяжелом бою, да и то не всегда, получает права командир, поднимающий роту свою. Я давно понимаю военный устав, и под выкладкой полной не горблюсь давно, но страницы устава до дыр залистав, этих слов до сих пор не нашел все равно. Год 20-й, коней джавший галоп, перекоп, эшелоны, тифозная мгла, интервентская пуля, летящая в лоб, и не встать под огнем у шестого кола. Полк шинели на проволоку побросал, но стучит над шинелем сукном пулемет. И тогда еле слышно сказал комиссар: «Коммунисты, вперед! Коммунисты, вперед!» Есть в военном приказе такие слова, но они не подвластны уставам войны. Есть превыше устава такие права, что не всем, получившим оружие, даны. Сосчитали штандарты побитых держав, тысячи тысяч плотин возвели на реках, целину подымая штурвал зажав в заскорузлых тяжелых рабочих руках. И пробила однажды плотину одну на Сверстрое, на Волхве или на Днепре, и пошли головные бригады ко дну под волну на морозной заре в декабре. И когда не хватало предложенных мер, и шкафы с чертежами грузили на плот, еле слышно сказал молодой инженер: «Коммунисты, вперед! Коммунисты, вперед!» Летним утром граната упала в траву, возле Львова застава во рву залегла. Мессершмитты плеснули бензин синеву, и не встать под огнем у шестого кола. Жгли мосты на дорогах от Бреста к Москве, шли солдаты, от беженца взгляд отводя, и на башнях, закопанных в пашни КВ, высыхали тяжелые капли дождя. И без кожуха из сталинградских квартир бил Максим, и Родимцев ощупывал лед. И тогда еле слышно сказал командир: «Коммунисты, вперед! Коммунисты, вперед!» Мы сорвали штандарты фашистских держав, целовали гвардейских дивизий шелка, и древко узловатыми пальцами сжав, возле Ленина в мае прошли у древка. Под февральскими тучами ветер и снег, но железом не стынущим пахнет земля. Приближается день, продолжается век, и девеют штыки в караулах Кремля. Повсеместно, где скрещены трассы свинца, где труда бескорыстного не в проворот, или там, где кипение великих работ, сквозь века, навсегда, до конца. Коммунисты, вперед! Коммунисты, вперед!